Значит, левое ухо у меня был слух 80%, теперь 100%. Правое ухо 0-10 лет подряд было, теперь 35%. Так что у кого плохо со слухом, надейтесь, у всех, все мы будем слышать. Теперь по поводу сбрасывания веса. Я потеряла 26 килограмм. Была 108 килограмм, теперь 82. Вчера взвесилась в женской консультации. И надеюсь, с помощью Василия Петровича 10 килограмм обязательно надо. Обязательно еще надо сбросить 10 килограмм. С вашей помощью, я на вас надеюсь, Василий Петрович. А потом я у вас буду просить фигуру, как у Галины Анатольевны. Хорошо. Еще на 20 лет помолодеете. Вчера я всегда смеялась, улыбалась. 20 сеансов. То есть всегда улыбалась, когда Василий Петрович говорил: вы будете писать стихи. А мне всегда было смешно. Уж кому не дано, так не дано. После 20-го сеанса, вот само собой, села за 20 минут, 14 куплетов написала. Уж как получилось, ну, кто видит меня... Когда один куплет только. Сейчас. Но я буду комментировать, кто меня увидит первый раз. Как храпеть я перестала, появился голосок. Вася, Вася, Василечек, моей надежды колосок. Кто видит меня первый раз, я из-за храпа жениха потеряла. Память он восстановил мне, молодость опять пришла. Волосы мои чернеют, вспоминаю жениха. Вес избыточный теряю, исчезло вздутие живота. И про хлеб я забываю, пальцы гнутся, как всегда. А теперь еще у меня гнется и позвоночник. Сгибаюсь до земли. Далеко теперь я вижу, слышу я все голоса. И гастрит не беспокоит, не выпадают волоса. Умереть вы мне не дали, от психушки сберегли. Вася, Вася, Василечек, из сердца тяжесть унесли, потому что у меня всегда было колотье и какая-то тяжесть в сердце. Вася, Вася, Василечек, голубые вы глаза, что я натворила, полюбила я тебя. Полюбила. У меня болезней было целый букет. Я о них не буду говорить. И плечи у меня лучше стали, и желудочно-кишечный тракт. И еще после операции меня мучили вот швы. Швы сейчас рассасываются, и мало того, один раз смотрю и думаю, что это у меня висит. Нитки. Оставили хирурги. А ведь сколько мне пришлось их смазывать, как они воспалялись. А я-то не разберусь, да что ж это такое, я напугалась, какие-то особые что-то такое. Стала обрывать уже больше 3 лет, и такая здоровенькая, и ничего ей не сделалось. Я что хочу сказать, что швы-то все-таки много им легче стало, и дождю они не болят. Ну, а уж наши остеохондрозы вообще с войны, и окопы копали, они хорошо затихают. Большое вам спасибо и земной вам поклон. Счастья вам много. Хорошо. Еще худею немножко. Молодец. Хорошо. Я это хотела еще, извините, пожалуйста, для того, чтобы, как начала я ходить к Василию Петровичу, до этого мы ведь ели какой-то едим и все, любим все мясное, да колбасы, а теперь я уже их и забывать стала. Что не сварю, и все ем, и все сыто стало, и поэтому стала немножко худеть. Оказывается, не только надо целителей слушать, и немножко еще помогать ему. Да.